Всем огромный привет, с вами Оксана, и в этом видео я предлагаю вам связать носки из остатков пряжи. У меня здесь лежали вот такие вот 3 моточка, это пряжа у меня Alize Wool Time, носочная пряжа, 100 грамм 200 метров. Так, цвет 423, состав 75 шерсть, 25 полиамид. Это носочная пряжа, можно стирать в стиральной машине. Так, цвета, если вам интересно, может для чего-то другого, это 423. Потом, так, это какой цвет? Розовый, вот этот цвет, это 161. Так, это был вот этот цвет, вот, да? Вот, 423. И голубой цвет, это у меня... Так, 432. Как вы знаете, недавних пор я стала вязать носки только из носочной пряжи. Так, носки как-то долго служат, долго носятся, стираются в стиральной машине, не садятся, не растягиваются. Так, вот эти 3 цвета я выбрала, которые у меня есть. Спицами можно вязать либо чулочными 2,5 мм спицы, либо на леске. Так и так можно вязать. Я сначала буду вязать на леске, потом чулочными компоновать. Ну, вы вяжете так, как вам нравится. Так, следующее. Если вы не знаете, где взять такую пряжу или интересно, можете ее приобрести в интернет-магазине пряжа.су. Внизу под видео я оставлю ссылку на данный интернет-магазин, а также промокод на скидку. У них очень огромный выбор вот этой пряжи. Так, и размер 38-39. Давайте покажу, что у меня получилось. У меня вот такие вот носки. Вот такие вот 3 цвета. Очень классно, что можно заменить подошву, потому что носки вяжут сверху. Потом продолжается верхняя часть и мысочек. Пятку, подошву можно связать отдельно, не затрагивая верх носка. Очень хорошо, что можно укрепить, например, подошву, ввести вот здесь дополнительную ниточку, укрепить пятку, потому что пятка вяжется отдельно от верха носка. Пятка, подкова, такие вот носочки. Можно пристроить все остатки пряжи, полосатыми связать, например, полосами связать подошву, либо верх носочка. Верх можно вообще не из носочной пряжи вязать, там может у вас какие-то остатки остались, потому что верх никогда не стирается, а стирается в основном подошва. Поэтому в этой модели носков очень хорошо можно заменить часть, вот эту подошву. Размер, давайте скажу размер. Размер носков у меня где-то 38-39, но вот тут если вот так померить, где-то 23-24 сантиметра по подошве. Ну, длину можно регулировать. Так, тут хвост моего кота. Он всегда участвует у меня в видео, вообще не могу его выгнать. А вот здесь ширина, у меня стопа 24 сантиметра. И вот просто очень хорошо на ножке сидит вот эта вот ширина. Вот 10 сантиметров, 20, да, ну вот даже 11 здесь получается. Сидит очень хорошо, плотно на ноге. Вязать очень просто и легко. Можно связать только от пятки, потом резинку привязать, если вы вдруг хотите следочки, да. И вот такие носочки у меня получились. Ну и давайте, наверное, приступим уже к вязанию таких носков из остатков пряжи. Набираем 49 петель на резинку. Набираем самым обычным способом. Я набираю, если вы умеете набирать другим, то набирайте своим любимым. Я оставляю вот так хвостик, складываю 2 спицы вместе, завожу, это у меня первая петля, и начинаю набирать дальше петли. 49 петель, 1 петля для замыкания в круг. Шесть, 47, 48, 49 петель набрала. Все, вытягиваем 1 спицу, либо распределяйте на 4 спицы, если у вас чулочные спицы, и в 2 местах я выталкиваю
леску и смотрю, чтоб не перекрутились петли. Вот я аккуратненько держу, чтобы нигде ничего у меня не перекрутилось. Так, вот в двух местах вытолкнула, приготовила маркер. Вот нигде ничего не перевернулось. Маркер и соединяем в круг. С левой на правой переносим одну петлю, подхватываем петлю на правой спице и протягиваем вот эту петлю, которую перенесли, через петлю с правой спицы. Все, скидывали петлю, и у нас теперь на спицах 48 петель. Одеваем маркер и начинаем вязать резинку. Резинку вяжем любую, какая вам только нравится. Я хочу вязать скрещенную, поэтому первый ряд я просто вяжу лицевые и изнаночные. Но у меня будет полускрещенная резинка. Лицевые я буду скрещенные вязать, а изнаночные у меня будут самые обычные. Так, если вы вяжете первый раз Magic Loop, вот я закончила изнаночной, все. Теперь у нас леска только в двух местах вытолкнута, не в трех. Переворачиваем вязание, вытягиваем спицу и дальше продолжаем. Здесь была изнаночная петля, значит продолжаем лицевая, изнаночная. К этому, конечно, приловчиться надо к Magic Loop, не у всех сразу получается. Но когда научитесь, потом это будет ваше любимое вязание по кругу. Так, все, продолжаем вот так вязать, да? Вот первый ряд лицевая, изнаночная. Сейчас покажу, как я вязала скрещенную резинку. На всякий случай, если вдруг вы тоже захотите ее. Либо вяжете резинку 2 лицевые, 2 изнаночные. Вот изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. Сейчас еще раз покажу, как я. Лицевая, изнаночная, лицевая, переворачиваю, вытягиваю леску. Так, чем там лицевой, да, я закончила. Так, значит, продолжаем. Если здесь у меня была лицевая, значит, дальше вяжем изнаночную. Здесь хорошо подтягиваем на стыке сначала, а потом уже все будет хорошо идти. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая и заканчиваем изнаночной петлей, так как мы начинали лицевой. Перекидываем маркер, вот здесь подтягиваем эту ниточку, все. Так как у меня будет скрещенные петли, лицевые, изнаночные, обычные, то смотрите, у меня вот она правая стенка перед работой. Если бы я вязала обычной лицевой, то я вот так вязала бы за переднюю стенку, вот, и петля раскрывалась. Но я буду вязать за заднюю стенку, чтобы она вот скрещенная была. Изнаночную я вяжу обычным способом. Лицевую, вот скрещенная, видите, вот так. Изнаночная, обычная, лицевая, вот так обычная лицевая вяжется вот за переднюю стенку, но у меня скрещенная, поэтому за заднюю стенку вяжу скрещенную. Все. И вот так я вязала резинку, лицевая, изнаночная, 10 рядов. Но дальше я не знаю, все обычным способом, поэтому я не вижу смысл показывать. Вы до пяточки довяжите, я сейчас покажу. На носочке готово. Все, вот так вяжете резинку. Смотрите, вот у меня носок, да? Вот так вяжете резинку, вот скрещенная резиночка, одна лицевая скрещенная, изнаночная обычная. Далее я вязала 8 рядов, но это если вы полоски захотите. Если не хотите полоски, просто вот лицевую гладь вяжете. Сколько сантиметров? Ну, сантиметров 15, наверное, тут. 8 рядов я потом вязала розовым, 4 ряда голубым, 4 ряда розовым, 4 ряда голубым, и здесь, по-моему, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рядов. Я взяла сантиметровую ленту, чтобы измерить, сколько здесь у меня сантиметров до пяточки. И давайте посмотрим. Если вот замерять от резинки, то здесь у меня выходит 12 сантиметров. Вот. 12. Так, довязывайте вот 12 сантиметров. И далее будем вязать вот эту вот верхнюю часть.
Здесь получается у меня, надо будет связать где-то 12,5 сантиметров. Так, смотрите, связываем сейчас самостоятельно вот эту часть. Вот. Так, смотрите, вот я связала, сколько я там говорила, 12 сантиметров. И далее теперь, смотрите, я буду вязать розовым цветом вот эту верхнюю часть. Вот у меня начало ряда, вот оно. Разделите пополам свое вязание. 24 петли на одной спице и 24 петли на другой спице. Вот начало вязания. Все, вот полосы все связаны. И вот я довязала до начала ряда. Вот у меня ниточка. И начинаю вязать просто в обратную сторону изнаночными петлями. Как буду вязать? Сейчас покажу поближе. Первую петлю снимаем. И в обратную сторону просто вяжу изнаночными петлями до конца все петельки. Мы просто перешли, получается, на поворотное вязание. И прямо сейчас будем вязать до начала пальчиков. Так, кромочную петлю изнаночную я тоже буду провязывать. Вот, смотрите, я дохожу, да? Кромочную петлю вот я провязываю изнаночной, разворачиваю вязание. Так, снова первую петлю снимаю и вяжу лицевыми петлями. В лицевом ряду, когда я буду вязать, вот сейчас вяжу лицевыми петлями, последнюю петлю я буду провязывать изнаночной петлей. Так, смотрите, вот я довязываю до конца ряд, лицевая и кромочная, и изнаночная. Провязала. Разворачиваю вязание и вяжу в обратную сторону. Кромочную петлю снимаю, вот первая петля, перекидываю нить перед работой и дальше вяжу изнаночными петлями. Я вяжу бабушкиными петлями изнаночными, не классическими. Если вяжете классика, вяжите классикой. Ошибки не будет. Можно здесь какой-либо узорчик сделать. Я не стала, чтобы длиннее видео не было. А такие простенькие носочки из остатков пряжи. Итак, вот так мы вяжем 12,5 сантиметров на размер 38 где-то примерно. Если у вас больше размер, вяжите длиннее. Можно примерять на ногу. Так, все. Сейчас я провяжу и будем вязать дальше. Все, просто поворотными рядами туда-сюда провязывайте. Вот это верхняя часть. Вот она. Вот так у вас будет. Вот верхняя часть. Вот до мысочка провязываем. Просто прямо. Так, смотрите, я провязала нужную мне длину. Вот, смотрите, вот. До мысочка. Если вот от синей полосочки считать, это 46 рядов. И, как я уже говорила, сейчас скажу сантиметры, сколько от синей полосы. Это на размер где-то 38-39, на стопу 24-24,5 сантиметра. Вот. Если отсюда смотреть 15, а если вот так смотреть вот это, то вот 12,5 сантиметров где-то я провязала. Так, все. Это связали. Если у вас вы хотите мысок вязать этим же цветом, то не отрезайте нитку. Я вот эту нить отрежу, потому что, как вы видите, вот у меня мысочек другим цветом. Поэтому я здесь нить отрезаю. Все. Я вязала здесь чулочными спицами, можно на леске. Ну, кому как удобно. Так, далее я буду вязать пяточку. Переходим на пятку. Вот так выглядит носок с этой стороны. Вот начало ряда, поэтому вот с этой стороны я начну вязать. Так, синим цветом. Вот. И начинаем вязать просто поворотными рядами. Смотрим, что петля не была развернутая. Просто вяжем вот лицевыми петлями, как мы уже и вязали, а последнюю петлю провязываем изнаночной петлей. Пятка подкова. Можно вязать здесь любую пятку, как вам нравится и какая вам нравится. Я буду вязать подкову. Вот смотрите, снова вот доходим
до крайней петли, вот до кромочной, и провязываем ее изнаночной. Провязала изнаночной. Так. И вяжем в обратную сторону. Изнаночными петлями. Первую петлю снимаю и дальше вяжу изнаночными. И кромочную изнаночную. Ну, точно так же, как мы вязали верхнюю часть носка. Только вяжем пока 18 рядов. Это где-то 6-7 сантиметров стенка пятки. Так. И кромочную, как всегда, мы провязываем изнаночной. Здесь, думаю, все понятно. Я сейчас провяжу 18 рядов и покажу, что буду делать дальше. Так, все. Тут подтягиваем и вяжем в обратную сторону. Так, смотрите, я провязала вот здесь у меня 18 рядов. Сейчас скажу, сколько это сантиметров сразу. Так вот. Это вот где-то 6 сантиметров. Все. Далее, смотрите, здесь 24 петли разделила на 3. Это будет 8, 8, 8 и 8 петель. Все, повесила маркеры. И теперь будем вывязывать пяточку. Первую петлю снимаю и довязываю, не довязываю одну петлю до второго маркера. Так, этот маркер пока не трогаем, его переносим и не довязываем одну петлю до маркера. Вот, смотрите, петля, маркер. Так, может поближе вам пока. Вот, вот так. Вот, смотрите, снимаем вот так петлю пока, убираем маркер, одеваем на место петлю, маркер убираем. И смотрите, вот она, правая стенка петли. Мы за нее берем вот так, провязываем 2 петли вместе, подтягиваем и еще одну петлю захватываем. Разворачиваем вязание. Первую петлю снимаем, вяжем в обратную сторону изнаночными петлями. И снова не довязан до маркера одну петлю. Вот, смотрите, одна петля. Убираем маркер, одеваем ее обратно, перекидываем нить. Вот она, правая стенка петли перед работой. Мы провязываем 2 петли вместе. И следующую изнаночную еще захватываем. Разворачиваем вязание. И теперь повторяем. Первую петлю снимаем, вяжем лицевыми. И смотрите, когда вы дойдете, вы здесь будете хорошо видеть. Вот здесь мы провязываем 2 петли вместе. Здесь вяжем также лицевую. А вот здесь, видите, вот такое вот большое расстояние. Вот здесь провязывайте 2 петли вместе. Вот. Лицевой и следующую захватываете лицевую. Разворачиваем вязание, первую петлю снимаем и вяжем в обратную сторону изнаночными петлями. И вот здесь снова будет видно большое вот расстояние, видите, вот прям большая дырочка. Вы провязываете 2 петли вместе за переднюю стенку изнаночные. И еще одну петлю. Все. И так повторяем. Вот здесь у нас, видите, с краю осталось 4 петли. Вот. Пока здесь вообще нисколько не останется. Снимаем петлю, провязываем лицевыми, где большое расстояние, и вяжем. Здесь я не считаю петли, здесь хорошо их и так видно. Вот, смотрите, довязали большое расстояние, 2 вместе провязываем. И еще одну петлю захватываем. Разворачиваем вязание, первую снимаем, вяжем в обратную сторону изнаночными петлями. Довязали. Вот здесь, видите, большое расстояние снова. Провязываем 2 вместе изнаночные и еще раз изнаночные. Разворачиваемся. Снимаем петлю, вяжем лицевыми. Так, здесь что-то не захватила целиком ниточку я.
Так, вот здесь 2 вместе. И последняя вот лицевая. Все, с этой стороны закончили. Разворачиваем. И последний раз здесь тоже сейчас провяжем 2 вместе. Первую снимаем, вяжем изнаночными. Так, здесь вот довязали. И последний раз, вот смотрите, 2 вместе и кромочная тоже изнаночная. Все, провязали. Вот что у нас получилось. Вот такая вот пяточка. Вот. И здесь у нас осталось 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 петель. Теперь мы будем вот здесь боковые петли набирать. Так, вот здесь. Но, как вы видите, у меня здесь другой цвет, поэтому вот эту нитку я отрезаю и беру другую ниточку. Вот. Так. Беру и начинаю вязать. Первую петлю снимаю и провязываем лицевыми дальше. Все петли провязываем лицевыми. Нить можно не менять, а полностью подошву вязать вот одним цветом. Но у меня его мало, поэтому я продолжу другим. Вот здесь можно завязать вот эти 2 кончика. Все, завязали. Вот здесь сейчас наберем петли. Так, набираем. Вот этой же спицы набираем. Здесь я набирала 10 петель. Вот видите, из косички вот этой. Набираю 1. Вот хорошо видно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот тут у нас 9. А 10-ю я уже набирала. Вот видите, вот это расстояние. И вот 10-ю, вот она. Видите, вот расстояние, вот идет петля. И вот она, 10-я. Вот здесь вот так набираем. Чтобы дырочки не было. Оп, и подтянули хорошо. Разворачиваем вязание. Первую снимаем. И вяжем в обратную сторону. Блин, барсик. Все петли изнаночные. Туго прям провязываем первый ряд. И будем набирать вторую сторону. Тоже 10 петель там. Так. Вот довязали все петли и набираем вторую сторону 10 петель. Так, эту пока откладываем спицу и смотрите с этой стороны как набираем. Вот сзади вот так заходим, вот, и набираем вот так. Но тут надо посчитать, где тут 10 петель. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значит, вот эту первую пропускаем, вот эту, а вот со второй начинаем вот отсюда. Вот, чтобы у нас 10 было. Но смотрите, я сзади захожу не спереди, а сзади, потому что лицевая сторона с этой стороны. И поэтому вот 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
и 10. Вот видите, у нас вот это расстояние, и вот она крайне вот за 2 мы берем, и вот здесь вот 10. И хорошо-хорошо подтягиваем, чтобы здесь не было дырочки. Подтянули. Вот видите, вот в этом месте может быть дырочка. Берем спицу и начинаем вязать. Первую петлю снимаем и в обратную сторону вяжем лицевыми все петли, которые мы набрали. И посчитайте, сколько их будет. Но если у нас было 16 и мы набрали еще 20, будет 36 петель, а у нас было 24. Поэтому по бокам мы будем убавлять петли. Это будет у нас клин подъема. Сейчас вот покажу. Вот видите, вот он. Вот этот клин подъема будем вот этот вывязывать, убавки делать. Сейчас мы сначала вот это довяжем и начнем захватывать боковые петли. Так, смотрите, одну петлю не довязываем. Вот одну петлю не довязали. И начинаем поднимать, вот видите, вот сбоку здесь косички. Одну вот эту сторону косички. Вот у нас тут одна и вторая. Можно за 2, конечно. Вот. Но я не хочу, чтобы был грубый шов. Я буду поднимать вот за одну. Вот так берем 1, 2 и провязываем 2 вот эти петли лицевые и подтягиваем. Все. Провязываем в обратную сторону изнаночными петлями. Первую петлю снимаю и вяжу в обратную сторону изнаночными и одну петлю не довязываю. Так, смотрите, я довязываю. Вот одна петля, я ее переношу, нить перед работой. Смотрите, вот здесь мы уже провязали, вот следующая косичка, да? Я ее за крайнюю вот эту сторону подниму, одеваю вторую, вот которая другим цветом, вот видите, разные цветом, и провязываю 2 вместе изнаночно и подтягиваю. Все. Теперь будем делать убавление. Вот. С одной и со второй стороны, чтобы у нас вот здесь было снова 24 петли на подошве. Как мы начинали? Первую петлю снимаем, следующая петля лицевая и провязываем 2 петли вместе. Вот она, крайняя петля, мы провязываем 2 петли вместе за заднюю стенку, чтобы она была вот с наклоном влево. Далее вяжем лицевыми петлями и не довязываем 4 петли. Так, я довязала вот 4 петли. Вот это, смотрите, правая стенка за работой, я ее разворачиваю, чтобы она была перед работой. Одеваю обратно эти петли, вот они 2 петли. И провязываю за переднюю стенку 2 петли вместе с наклоном вправо. Вот провязала. Следующая петля лицевая. Вот эту петлю пока переношу. Вот здесь, видите, большое расстояние, но ничего страшного, потом сравняется. Вот следующую петельку поднимаю, одеваю петлю и провязываю 2 петли вот этих вместе лицевые и подтягиваю, разворачиваю вязание. В обратную сторону вяжу изнаночными петлями, убавки не делаю, а только в конце вот также провяжу вот эти 2 вместе. Первую снимаю и вяжу в обратную сторону изнаночными петлями. Так, вот я довязываю до конца. Вот 2 петли тут осталось, одну вот эту крайнюю переношу. Вот здесь видно, да? Вот мы уже захватывали, значит следующую вот так берем, захватываем, одеваем вот эту петлю, провязываем изнаночной и подтягиваем, разворачиваемся и снова делаем вот здесь вот убавки. Первую снимаем, следующая лицевая. И так как я вяжу бабушкиными петлями, то у меня правая стенка за работой, поэтому я просто сразу с этой стороны провязываю 2 петли вместе с наклоном влево. Вот провязала. Дальше вяжу лицевыми петлями и не довязываю 4 петли. Здесь уже все у нас повторяется.
Потом, когда у нас останется здесь 24 петли, просто вяжем поворотными рядами и захватываем боковые петли. Соединяем, получается, верх носка с подошвой носка. Я думаю, здесь уже понятно. Так, вот я довязываю. Сразу покажу еще раз на всякий случай. Вот 2-4 петли. Вот она, правая стенка петли. За работой я ее разворачиваю, одеваю обратно и провязываю 2 петли вместе вот с наклоном вправо. Лицевая. Эту лицевую переношу, подхватываю. Вот она, крайняя петелька. Одеваю ее, одеваю петлю, провязываю лицевыми, подтягиваю, разворачиваюсь и вяжу в обратную сторону. Я думаю, здесь понятно, да? Больше повторять не надо. Когда у вас останется вот здесь 24 петли, просто вяжете. Сейчас я покажу на втором носке. Сейчас довяжу вот здесь. Просто поворотными рядами вяжете и захватываете крайние петли. Так, сейчас довяжу. Смотрите, вот. Вяжем туда-сюда. Вот. Как в этом носочке, смотрите. Вот. У вас будет вот так вот. Видите, вот давайте одну сторону. Вот. Вяжем. Вот здесь убавки закончились. И дальше вяжем просто поворотными рядами. Туда-сюда. И вот захватываем до мысочка. Вот, довязываем до мысочка. И потом будем вывязывать мысок. Вот. Я думаю, здесь понятно, да, как убавки делать. И потом поворотными рядами вязать. Здесь вот получится вот такая вот дорожечка. И вот она, ее видно, видите? Хорошо. Все, довязываем до мыска. И потом будем заканчивать вязать вот такой вот мысочек. Смотрите, я довязала. Я думаю, вы тоже с этим справились, да? Вот что получилось с этой стороны. Вот с этой. Вот они, эти наши убавления. Снова я перешла на спицы на лески. Вот окончание, да. И вот здесь можно вот эти 2 хвостика связать. И дальше, смотрите, я ориентируюсь вот на начало ряда. Поэтому верхнюю часть я сейчас провяжу снова. Вот, видите, я вот здесь закончила. И вот продолжаю вот здесь. Провязываю этим же цветом. Если вы будете вязать, ну, может быть, кончик носка, мысочек, вы захотите другим цветом. Поэтому вот здесь вы уже вводите другой цвет и провязываете полностью ряд. Я вот сейчас дойду до начала ряда и буду делать убавки для мыска. Вот у меня 48 петель снова. Это 24 подошвы и 24 петли. Вот здесь 48 петель у меня. Так, все. Я провязала. Теперь я начинаю вязать по кругу. Вот у меня начало ряда. И начинаю вязать по кругу и делать убавки. Так, провязываем первую петельку лицевой. Далее, смотрите. Так, сейчас увеличу. Вот. Снова вот правая стенка петли. Перед работой я разворачиваю вот эти 2 петли и провязываю 2 петли вместе с наклоном влево. Точно так же, как мы делали вот это убавление. Точно такое же здесь идет убавление. 2 вместе. Далее вяжем лицевыми петлями и не доходим 3 петли. Вот, провязываем все. Так, вот они, 3 петли. Вот правая стенка перед работой. Я спереди вот так захожу и провязываю 2 петли вместе с наклоном вправо. И последняя лицевая. Разворачиваем вязание. И сверху носка точно такое же делаем убавление. Точно так же. Первую петлю провязываю лицевой. Далее разворачиваю вот эти 2 петли. И провязываем 2 петли вместе с наклоном влево. Вяжем дальше лицевыми петлями и не довязываю. Снова 3 петли и провязываю 2 петли вместе и еще одна лицевая.
Так, вот 3 петли. Я за переднюю стеночку вот так поднимаю их, за переднюю стенку так беру, провязываю 2 петли вместе с наклоном вправо и лицевая. Все. Теперь следующий ряд вяжем без убавлений. И убавки мы делаем через один ряд. Вот здесь просто я вяжу лицевыми петлями весь ряд. Убавки делаем, пока не останется по 10 петель на каждой спице. Всего 20 петель. И потом мысок сшивается. Как шить мысок, у меня есть мастер-класс на моем канале. Можете пройти, посмотреть и сшить. Сейчас я дойду. Вот, повторяем эти 2 ряда, пока на спицах не останется по 10 петель. Вот, видите, сейчас я довяжу этот момент и покажу, что должно получиться. Хотя, с другой стороны, тут, я думаю, понятно, может быть, и так ясно будет. Так, вот, провязываем. А в следующем ряду снова делаем убавление. Повторяем. Так должно получиться после убавления. Здесь вот 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И здесь тоже 10 петель у нас идет. Вот. Все. Далее вот здесь сшивается. Так. Вот. Видите? Вот так с одной стороны, со второй стороны. И вот здесь сшиваем петля в петлю, либо по 2 вместе. Провязываем вот тут по 2 вместе несколько рядов и все, и стягиваем, если вы не можете сшивать. Как сшивать мысочек, у меня есть мастер-класс, обязательно вот здесь оставлю где-нибудь для вас ссылочку. И все, и носочки наши готовы. Получится вот такой вот у вас носочек, потом стираете, на блокаторе я сушу и все, прячем кончики и носок готов. Вроде бы несложно, вот она пяточка вот такая. Я думаю, с мыском вы уже, да, справитесь. У меня есть, потому что кучу мастер-классов, ну не кучу, а ссылку я постараюсь оставить вам на вот это закрытие петель. Если не умеете закрывать иглой, просто провяжите по 2 петли вместе, эти 20 петель, у вас останется 10 петель. Можно 10 петель либо стянуть, либо еще раз провязать по 2 петли вместе, останется 5 петель и стянуть. И все. И вот такие вот носки из остатков пряжи получились. И на этом я заканчиваю. И всем пока-пока. До новых встреч на моем канале.